Здравствуйте, в эфире «Актуальное интервью» и я, ее ведущая, Лариса Ворхлик. Сегодня у нас в гостях благочинный церквей Шоскинского округа, настоятель Владимировской церкви, отец Петр. Я рада приветствовать вас, отец Петр, сегодня в нашей студии. Здравствуйте. Здравствуйте. И благословите наших телезрителей. Бог благословит накануне рождественских праздников, гражданского Нового года, пожелать всем крепкого здоровья, чтобы не боялись никого конца света, а те планы, которые задумали, чтобы они, как говорится, исполнялись в меру своих сил и, конечно, с благословением Божьим. Ну и наступил долгожданный период или наступает начало новогодних и рождественских праздников. Я думаю, всем будет интересно узнать, что же несут или таят в себе эти праздники, как правильно их провести, как встречать Новый год в рождественский пост. Новый год, 1 января, как раз попадает в Рождественский пост. И поэтому встречать, как и встречали раньше, но в этот день надо, конечно, воздерживаться. Постом запрещается скорбная пища, запрещается пьянки. А встречать Новый год надо в кругу или семьи или друзей для того, чтобы поблагодарить Бога, что Он сподобил прожить еще этот год, в котором каждый намечал какие-то свои планы, идеи, которые могли исполниться. А также не забывать о том, что это пост. Пост должен соблюдаться всеми. И нет, как говорится, разницы между людьми положения в обществе, для того, чтобы не иметь греха. Всякий, нарушающий пост по апостольским правилам, несет за собой какую-то определенную епитемию, то есть наказание. И поэтому этот гражданский год, к которому уже все привыкли, и взрослые, и вот это особенно поколение, которое росло без, скажем, без церкви, без духовного руководства, должен проходить в благодарности Богу благодарение Богу за то, что мы встречаем этот год. Это по новому календарю, этот праздник был введен еще за царя Петра I, а год новый церковный, это 14 дней позже, то есть 14 января. Вот и поэтому во всем мире празднуют гражданский Новый год, но опять-таки надо его уже подходить к нему праздновать с христианской точки зрения, так как мы уже все христиане, и потом не забывать, чтобы не грешить, а в первую очередь благодарить Бога. Каков смысл рождественского поста и чем этот пост отличается от других? Рождественский пост установлен в честь великого праздника Рождества Христова. То есть, что подготовить каждого христианина к этому празднику необходимо, как говорится, определенные устои, то есть воздержание от скоромной пищи, от увеселений, от всяких празднований таких, как говорится, которые сопровождаются там выпивкой, для того, чтобы встретить духовные радости. Ведь смысл праздника состоит не в том, чтобы накрыть стол и там, как говорится, отмечать, а в том, что родился Спаситель мира. И во всем мире этот праздник празднуется у одних в одно время, у Рима Католик он начинается 25 января, у православия 7 января. Но смысл его один – это духовная радость о пришествии в мир Спасителя, Господа нашего Иисуса Христа, который пришел для того, чтобы спасти народ человеческий от греха и смерти. И поэтому в эти дни разрешается рыба только в субботу и воскресенье на протяжении рождественского поста. А также праздники, которые попадают во вторник и в четверг, тоже разрешается рыба. В остальные дни эта пища, как говорится, постная. Смысл праздника еще в том, когда человек воздерживается от скоромной пищи, он больше думает о своем внутреннем состоянии. А ведь внутреннее состояние сейчас у всех, можно сказать, находится в дисбалансе. Это, в первую очередь, родители и детей, взаимоотношения друзей, братьев, сестер между собой. Оно сопровождается какими-то, как говорится, завистью, гневом. А пост, как и болезнь всякого человека, когда он приходит к врачу, ему назначают диету ты не должен кушать скоромые пищи, воздерживаться от напитков всяких, как говорится, опьяняющих для того, чтобы твое здоровье поправить. А церковь заботится не только о теле, а и о душе, потому что в здоровом теле должен быть и здоровый дух. И поэтому те вот наши, особенно бабушки, которые уже прожили и живут до 90 и больше лет, это свидетельство о пользе поста. И особенно рождественский пост, тоже он Способствует тому, чтобы мы встретили именно в духовной радости этот великий праздник. Вот еще много вопросов приходит от людей, которые имеют проблемы со здоровьем, которые <как> не могут соблюдать пост и спрашивают, как им поступать. Относительно поста и болезни, больной человек, он имеет возможность кушать то, что ему приписывает врач. То есть, опять-таки, диета. Если врач прописал диету, не надо, как говорится, стесняться этого, а кушать, то есть то, что необходимо для поправления его здоровья. То же самое относится и к кормящим матерям, которые кушают для того, чтобы у них было, как говорится, чем кормить ребенка. То есть это индивидуальный уже подход к каждому. И если человек, допустим, употребляет молоко рождественским постом, так он принимает ее не для того, чтобы накушаться, быть сытым, а для того, чтобы поправить свое здоровье. Вот. И он поэтому должен принимать его с таким чувством, что он принимает лекарства для того, чтобы поправить свое здоровье. Поэтому для больного человека это не грех. Он другое дело, когда уже человек здоровый, и сам себе там ублажает, допускает какие-то опущения. Вот это уже грех, этого нельзя делать. Все должны придерживаться поста, так как он записан святыми отцами. А как празднуется Рождество Христова? Вот когда начинается служба в храмах и как нужно подготовиться к человеку? Рождество Христова начинается с вечера 6 января, когда начинается богослужение. У нас в городе есть церковь Рождества Христова по улице Ленина. И поэтому каждый год в полночь в 12 часов начинается всеночная и длится до 4 часов утра. И после этого уже все верующие, которые присутствуют в церкви, разговляются. То есть это уже заканчивается поста. Все благодарят Богу за то, что они встретили этот праздник радостный. И таким образом вот начинаются уже праздники. Потом второй день Праздник Собор Пресвятой Богородицы, праздник в Куйбышевском микрорайоне. Каждый год там проходит крестный ход, каждый год там служится божественная литургия, и как в прошлый год, так и в этом будет богослужение возглавлять наш правящий архиерей епископ Роман Конотопский и Глуховский. Ну, вот главный гости и в эти зимние праздники, так уж повелось, есть новогодняя елка. Что об этом говорит церковь? Нужно ли украшать, наряжать елку в домах? Видите, на Востоке дерево елка как такого нет, особенно в Вифлееме, где родился Христос. Вот поэтому это уже поздняя традиция. Елки, колядки, они только начались с 17 века. И все эти праздники пришли к нам с Запада. И опять-таки же, только елку, за когда был царь Петр I, они с Запада приняли вот эту такую ну, традицию, можно сказать, чтобы украшать дерево. Оно не имеет никакого отношения к празднику Рождества Христова. Потому что это праздник, можно сказать, для детей, которые любуются украшениями, игрушками, которые на них есть. И в церквях в большинстве нету елок. В некоторых храмах ставятся тоже елки, как вот если праздник Пятидесятницы, украшается праздник березами, ветками. Это символика особенная, потому что она символизирует сошествие Святого Духа, который сопровождался шумом, как вот шум листьев, а уже елка, которая ставится на Рождество, это, как говорится, такая традиция светская. И она никакого отношения не имеет то есть, к самому празднику. Шумное празднование Рождества Христова допускается? Походы в гости, сборы компаниями? В древности вот эти все святки, была хорошая традиция, когда дети ходили в гости, допустим, отец, мать, дети, другие их братья и сестры сходили к стареньким родителям. Они приносили так называемую вечерю. То есть угощение для стареньких родителей. Они там сидели за столом, разговаривали, то есть делились своими мнениями, впечатлениями за целый год. И таким образом они оказывали какую-то такую духовную и материальную поддержку своим родителям. А вот уже в наше время, то есть прошедшее советское, все сводилось к выпивке. То есть собирались для того, чтобы повеселиться, погулять, кто больше выпьет. И поэтому оно никакого такого, пользы никакой не приносило. И вот именно на святках человек должен навестить не только своих отца и мать. Должен проведать друга, о котором часто забывают в больнице. Если есть, есть возможность навестить детей в таких заведениях, как у нас в Шостке, вот есть на поселке туберкулезный диспансер, где дети тоже ждут всегда какого-то подарка. Дом перестарелых и другие вот заведения, где дети собираются, инвалиды, для того, чтобы эту радость разделить с ними. И они тогда, кажется, будут довольны, и мы исполним заповедь, что мы должны помочь друг другу. 12 дней после праздника Рождества Христова называют святками, то есть святыми днями, да? Как проводить святки? Святки проводятся в молитве. Опять-таки, Раньше были крестные ходы в эти дни, и собирались больше в церкви для того, чтобы поблагодарить Бога, просить у Него благословения на последующий год. Святки – это в переводе означает «святые дни», то есть в эти дни старались в древности ничего не делать, ходить в церковь, ходить на крестные ходы, особенно уже когда освящалась вода Иорданская. Собирались тоже в семейном кругу, и, как говорится, это время было зимнее, работы в то время такой не было, и все делились своими впечатлениями, но особенно это была молитва в церкви. Молитва, потому что каждый день почти праздники, вот эти святки, они состоят в том, не в массовых каких-то гуляниях, а состоят в том, чтобы человек, каждый мог оценить свой прошедший год, посмотреть, какие он ошибки сделал, какие упущения, и попросить у Бога, чтобы Господь ему помог в следующем году исправиться, быть, как говорится, более таким отзывчивым на беды наших близких, родных, потому что мы только чувствуем это тогда, когда сами попадаем или в больницу, или болеем, и очень прискорбно, когда к нам никто не приходит из друзей, все забывают как будто. Вот эти святые дни, они посвящены для того, чтобы мы делали только добро в угу. ну, Во время рождественских э, праздников, святок, э, в этом году будет проходить 17 января фестиваль колядок. Фестиваль колядок он уже проводится э, два года в Шостке, не только в нашем городе, а также и в Лухове. И вот все наши школы, учебные заведения будут принимать участие в них. Поэтому это также своего рода прославление Рождества Христова. И я бы хотел пожелать всем, тем, которые принимают участие, готовятся к этому, также помощи Божьей и крепкого здоровья. На днях новые две церкви, Шостки и Шостинского района, обрели новое помещение. Есть такое? И что в планах? Да, это очень радостная вещь, потому что на протяжении шести лет Настроилась церковь в Артемовском микрорайоне для того, чтобы то население, а в основном там, кажется, бабушки, которые ходили в Владимирскую церковь, церковь Рождества Христова, смогли уже ближе молиться, потому что надо было детям их подвозить на машине, надо в то время не было так, транспорт, не, не курсировал по городу, и поэтому это просьба этих жителей... И благодаря нашему мэру Николаю Петровичу, который откликнулся на их просьбу, и исполком выделил участок для строительства храма. И епископ Роман осветил этот храм 16 числа. И теперь мы уже видим, это как мая, который светит в этом районе. Теперь уже жители приходят с каждым микрорайоном и просят, чтобы у них строились храмы. Строится, Будет строиться храм также и в 32-м микрорайоне, где 9 этажки. Там тоже им далеко ходить, неудобно. И все, кажется, откликнулись на это с таким пониманием. Не только город наш, а и третья церковь, которая будет освящаться следующим летом, это Георгиевская церковь на Свиме, где будет индустриальный парк благодаря... Юрию Павловичу. Вот этот тоже район будет иметь возможность ходить туда в церковь. И в селах, это на Ивате, 22 числа Владыка Роман осветил храм честь Рождества Пресвятой Богородицы, который также является сейчас очень духовным центром для жителей, потому что он почти в центре села, а рядом и школа, и люди и удобно тем, что там есть отопление, а в, бывшей, в бывшем помещении приспособленка этого не было. Поэтому все очень благодарны, как в городе, так и в селе. Что бы вы хотели пожелать нашим жителям Шосткинцам вот накануне таких больших праздников? Накануне Рождественских праздников хотелось бы пожелать всем в первую очередь крепкого здоровья, духовной радости, чтобы этот праздник встретили как я уже говорил, в примирении с ближними, потому что когда на совести какой-то грех у человека, то есть гнев, зависть, праздник для него будет, как говорится, мрачный. Но когда человек примиряется друг с другом, тогда оно получается гармония. Это внешняя и внутренняя радость и уважение друг к друг другу. А это самое главное, его сейчас не хватает, и поэтому я желаю всем провести эти праздники в такой духовной радости, пожелать всем крепкого здоровья, помощи Божьей, чтобы все были здоровы и встретили эти праздники в духовной радости, благодарение Богу и друг другу, любви, мира и все самое наилучшее. Спасибо вам большое, что вы пришли сегодня к нам в студию, ответили на наши вопросы, которые интересуют жителей нашего города. До свидания. До свидания. На экранах вы видите электронный почтовый адрес нашей программы. Присылайте свои вопросы героям программы, мы эти вопросы обязательно зададим. Или звоните нам по телефону 20548. Это была программа «Актуальное интервью». Я с вами прощаюсь. До свидания.